Эпизоды чихания, насморк, заложенность в носу. Если такое состояние сохраняется неделями или даже годами, это может говорить о вазомоторном рините. В отличие от других форм ринита, эта разновидность не имеет инфекционного происхождения. Давайте разбираться в причинах развития заболевания. Гормональный дисбаланс – одна из главных причин развития болезни. Тонус сосудов нижней носовой раковины регулируется сложным образом. Женщины чаще сталкиваются с колебаниями гормональных показателей, а потому и насморк подобного рода возникает у них чаще. А в чем опасность вазомоторного ринита? Вазомоторный ринит снижает производительность труда и когнитивные способности. Часто возникают головные боли и заложенность в ушах. В ряде случаев происходит остановка дыхания во сне. При отсутствии лечения могут развиться полипы в носовой полости, отит, риносинусит, гнойный фронтит и гайморит. Спровоцировать приступ или длительное течение патологии могут условия окружающей среды. Чаще всего нарушение со стороны полости носа развивается при очень сухом воздухе или когда высокая температура. Важно отметить, что вазомоторный ринит у детей часто возникает вследствие других болезней. Это может быть разрастание аденоидов, воспаление околоносовых пазух, а также искривление носовой перегородки. В этом случае для избавления от недуга необходимо ликвидировать первопричину. А какое лечение назначают врачи при вазомоторном рините? Первый этап – избегать внешних раздражителей. Также назначают медикаментозную терапию, назальные кортикостероиды, антигистаминные препараты, ингаляции с солевыми растворами. Применяется физиотерапия, ультразвуковая и лазеротерапия. Если консервативные методы лечения не помогают, пациенту показано хирургическое вмешательство. Чтобы установить точную причину заболевания, важно пройти обследование. Врач проведет риноскопию. Это осмотр носа риноскопом с мини-камерой. Эта процедура дает довольно детальную картину о том, что происходит внутри носа. А еще пробы с аллергенами. Они позволяют исключить или подтвердить аллергический фактор. Вести здоровый образ жизни – это лучшая формула здоровья. С вами был Дмитрий Шевцов, и до новых встреч на телеканале ОНТ.